Як щойно стало відомо, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, конфлікт з Росією перейшов з політичної у воєнну стадію. Він закликав негайно скликати комісію на рівні голів Міністерства оборони Російської Федерації, Великої Британії та США, А до цього Яценюк звернувся до мешканців східних і південних областей України. Прем'єр-міністр зазначив, є беззаперечні докази участі російських спецслужб у заворушеннях, які сталися останнім часом в усіх регіонах. Тому найголовніше зараз об'єднатися громадянам усієї України. В правительстве мы ввели специальную должность вице-премьера, главная задача которого – децентрализация власти. Это масштабная реформа при сохранении единства и унитарности Украины, которая передает на места в области, города и районы широчайший объем полномочий и денежных ресурсов, необходимых для развития регионов. В первую очередь, это коснется охраны здоровья, коммунальной сферы. Появится муниципальная милиция. О России и Евросоюзе. 21 марта в Брюсселе планируется подписание политической части соглашения об ассоциации с Европейским Союзом. Мы отложили пока подписание экономического раздела этого документа, принимая во внимание переживания и опасения не приведет ли зона свободной торговли к отрицательным последствиям для индустриальных регионов, а это в первую очередь Восток. Несмотря на катастрофическое ухудшение отношений с Россией, допущенное не по нашей вине, невзирая на вооруженную агрессию России против Украины, я сделаю все возможное, чтобы не просто сохранить мир, но и построить с Россией подлинно партнерские и добрососедские отношения. Исключительно ради сохранения единства Украины. Вопрос о вступлении в НАТО не стоит на повестке дня. Я глубоко впечатлен тем, что подавляющее большинство граждан Украины и тех, кто говорит украинскую, и говорящих по-русски, поддерживает территориальную целостность и единство страны. Русский такой же язык украинских патриотов, как и украинский. Закончить свое выступление хочу словами, которые вы ежедневно видите на каждом украинском канале. Едина краина, единая страна. И так будет.